Выбираем петли с доводчиками. Не все так просто. У меня из-за этого проблема была на объекте. Короче, они пришли заказывать кухню и такие говорят: нам надо Блюм, самая лучшая фурнитура, типа точно Блюм. А как раз был там было сложно с поставками, говорю, давайте мы поставим не Блюм, а, соответственно, GTV, потому что Блюм не достать. Ладно, отгружаем, он смотрит, говорит, нет, я это не приму, мне надо только Блюм. Мы, значит, меняем петли на Блюм, привозим, ставим, вы мне там только самые лучшие поставьте, только самые лучшие. Поставили, значит, петлю Блюм. Приходит жена и говорит: петля не работает. Я говорю, ну как не работает? Ты ее, толкаешь, она говорит, я дома вот до этого типа жила, у меня вот не надо ее толкать. Я думаю, да что делать с этой петлей? Она говорит, у меня там тоже стоит Блюм, вы мне китайский Блюм привезли. Я говорю, пришлите фото вашей петли. Доехали до этой своей старой квартиры, присылают, у них там хетик. Окей, мы поменяли на хетик. Представляешь, 3 раза поменяли эти петли. Я теперь спрашиваю, а у вас какие дома петли, если есть кухня, привыкли или не привыкли? Потому что я понимаю, что она просто эргономически привыкла, что ее не надо толкать. И ее это раздражало. Такой момент.